Здравствуйте, друзья! Я рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Ильинцева Надежда Викторовна, я практикующий врач, аллерголог, иммунолог, педиатр, кандидат медицинских наук. В этом видео я продолжаю тему кашля у детей, и мы поговорим о том, как отличить кашель при банальной вирусной инфекции от кашля при опасных серьезных заболеваниях, таких как пневмония, или бактериальное осложнение вирусной инфекции, как мама по каким критериям может заподозрить неладное и, естественно, благодаря этому быстро обратиться за медицинской помощью. Начнем по порядку. Большинство заболеваний у детей, которые сопровождаются кашлем, вызваны респираторными вирусами. То есть это банальные вирусные инфекции, которые, как правило, протекают довольно легко. Температура хоть и может повышаться до высоких цифр, она держится не более 4-5 дней. Затем обязательно должно наступить улучшение, постепенное снижение температуры тела. Вирусные инфекции помимо кашля сопровождаются часто насморком, сопровождаются гиперемией, или краснотой зева, нарушением общего состояния самочувствия малыша. Хочу подчеркнуть, что антибиотики при острых вирусных инфекциях не имеет смысла применять и лечить ими детей, поскольку они не влияют на саму инфекцию, не предупреждают осложнения, и единственное, чего мы добиваемся, это повышение риска побочных действий самих лекарств, повышение риска аллергизации и наиболее грозный, отсроченный такой вот действие – это формирование устойчивой к антибиотикам микрофлоры слизистых оболочек дыхательных путей. По каким симптомам мы можем заподозрить, что вирусная инфекция у нас течет не гладко, а имеет место присоединение бактериальной инфекции или развитие осложнений? Такие простые схемы, по которым мы можем это заподозрить. Первый вариант. Вирусная инфекция у ребенка течет не гладко. Температура тела не имеет тенденции к снижению, несмотря на то, что уже 4-5 день заболевания, она продолжает быть очень высокой. Либо наметилась даже тенденция к повышению температуры тела, появились какие-то новые симптомы, которых раньше не было, например, боль в ухе, гнойно отделяемое из носа. У ребенка ухудшилось общее состояние, общее самочувствие. Все это говорит о том, что, возможно, присоединилась бактериальная инфекция. Обязательно показать нужно ребенку, врачу еще раз. Следующий признак. Вирусная инфекция протекала гладко, у ребенка наметилось улучшение, температура тела нормализовалась, и вдруг на фоне полного здоровья вторая волна повышения температуры тела, ухудшения общего состояния, возможно усиление кашля в том числе. Тоже возможно в результате развития тех или иных бактериальных осложнений. Следующий пример. Малыш высоко температурит, но у него нет так называемых ярко выраженных катаральных проявлений, таких как насморк, кашель, но при этом есть красное горло, увеличенные воспаленные миндалины, особенно налетно-миндальных, особенно если мы имеем дело с ребенком не младенческого возраста, не раннего возраста до 3 лет, а это детки старше 3-летнего возраста. В данном случае нам всегда задуматься об ангине, опять же обязательно обратиться к врачу. Поговорим с вами о симптомах тревоги. Какие симптомы требуют от нас максимально быстрой реакции, и максимально быстрого обращения к врачу. Первое – это очень тяжелое состояние ребенка. То есть в том числе пневмония может протекать с такими проявлениями. Ребенок неадекватно слаб, вял, допустим, он лежит, неадекватно реагирует на обращение взрослых, не фокусирует взгляд на взрослом при разговоре, когда взрослый разговаривает с ребенком. Все это говорит о высокой степени интоксикации. Следующий симптом тревожный. Ребенок, наоборот, чрезмерно возбудим, и обычные
банальные какие-то действия вызывают его повышенную нервную раздражительную реакцию, крик, плач, например, яркий свет вызывает боль, резь в глазах, дотрагивание, поглаживание ребенка по коже вызывает тоже боль, крик, плач ребенка. Обязательно в этом случае нужно обратиться прям экстренно за медицинской помощью. Дальше. Ребенок, наоборот, находится в сонливом состоянии, то есть он долго спит, не просыпается. Вы не можете добудиться малыша, да, когда он просыпается, он ведет себя, опять же, так, как будто находится в полусонном состоянии, тоже это тревожный симптом. Когда мы подозреваем пневмонию, обязательно нужно обращать на частоту дыхательных движений. Если у ребенка есть учащение дыхательных движений, одышка так называемая, особенно если это все сопровождается еще и высокой температурой тела и слабостью, нарушением общего состояния ребенка, обязательно мы исключаем в данной ситуации пневмонию. Тоже, пожалуйста, обращайтесь как можно быстрее за медицинской помощью. Изменение цвета кожных покровов, наличие синюшности, если вы заметили. Это может быть синюшность губ, это может быть синюшность концевых, да, ногтевых вот фалангов, пальчиков, рук. Тоже неблагоприятный признак. Так, ну что ж, что мы с вами еще не сказали. Про утяжеление, пожалуй, утяжеляющие признаки еще скажу, такие как непрекращающаяся рвота, непрекращающийся понос. Оба эти симптома, они для детей, особенно маленьких, детей раннего возраста, являются достаточно серьезными, опасными в плане развития тех или иных осложнений и тоже относятся к симптомам тревоги. На этом у меня все. Свои вопросы задавайте, пожалуйста, в комментариях под этим видео, подписывайтесь на канал. Можете посмотреть также группу в социальных сетях в Инстаграме. С вами была Надежда Ильинцева. До скорых встреч!